Всем привет! Мне кажется, у меня сейчас какая-то сетка на глазах, потому что я что-то в камеру вижу, что у меня сетка на глазах. Вот так. Это отражение жалюзей. И только что в WhatsApp я написала своей подруге, лучшей подруге, сестре. Боже, я сумасшедшая. То, что я как бы создала свой канал, и завтра мы будем снимать чабибани. Ждите. Если вообще в нашем магазине будет чабибани, потому что то там есть чабибани, там нет чабибани и много чего. Хотела вам сказать, подписывайтесь на мой инстаграм, я там Лора Барнес подписалась, потому что после того, как я посмотрела фильм ужасов «Братьев друзей», который посоветовала Саша Спилберг, Мария и многие видеоблогеры, мне сразу понравилась эта Лора, которая играла вторую главную роль, которая всех убивала, и все, Лора Барнес. ВК я... Ладно, ВК я вам не буду говорить, как я подписана, но подписывайтесь еще на мою подругу Даша, она тоже вроде у нее есть канал, но она не говорила, как он называется. Конечно, мой рюкзак сейчас отнесет в ремонт, потому что там надо кое-что пришить, и я вам не смогу показать, но он фиолетовый и достаточно большой. Поэтому я начну с такой сумочки. Вот тут такая блестяшка висит, и вся она в смайликах. Вот если вам видно, то она вся в смайликах. Черт возьми. Сори. Так вот, Даша посмотрела на видео, она мне посоветовала сначала знакомство написать. То есть, как анкета, я подумала, она мне что-то вроде этого говорила. Ну вот, я потом сниму это третьим видео. Такой брелок у меня есть, подарила мне его подруга Диана. Она вроде сайта какой-то ее мама заказывала. Но, если честно, это очень плохого качества, потому что моей сестре Даше она тоже подарила этот брелок, но он у нее сразу порвался, у меня тоже порвался, я потом его пришила к чертям. Так, тут много отделений, я вам не буду их показывать, но вот они. Впрочем, еще тут. Вот, первое, что я возьму, так вот, я вам даже не рассказала, боже. Я не рассказала, куда я еду, что я за видеоблогер такой, черт возьми. Ладно, я ж тапочек. Я же убью вас тапками. Нет, вас я не буду убивать тапками. Я убью, кто не подписался на меня. Я убью тапками. Ладно. На меня подписан пока только один человек. Это видно. Да, очень видно. Очень. Ладно, я буду продвигаться. Я же не буду весь мир убивать. Тапок надо быть спокойнее. Так вот. Еду я на весенние каникулы к бабушке, потом в гости. Сначала наберу в гости, потом к бабушке. Вообще сомневаюсь, пойду ли к бабушке. 6 раз я буду ездить на поезде. 6 раз я буду ездить на поезде. Мне это будет вообще скучно. Так вот, когда мы ехали на поезде зимой с мамой, нам было очень жарко. Тогда хоть окна открывали, хоть все делали, но там было жарко. Когда еще мой папа, ну, так сказать, мой папа путешественник, и мы ездим по разным странам. Но тут я буду до 11 класса еще. Не буду говорить, где. В прошлом видео надо было посмотреть. И вот. Да, я неинтересный видеоблогер. Так вот. Первое, что мне понадобится, это... Фух, веер. Я сама спотела, если честно. Сейчас, телефон. Веер, это самое главное. Потом я вот взяла такие от Лильболи конфетки. Все таки знают конфетки, где есть вкус памперса, вкус какашек, вкус рвот и еще вкус много чего. Я положила туда мятные конфетки, они полезные и они почти диетические, поэтому кто сидит на диете, не бойтесь их есть, и вообще кто болеет, тоже их почаще жрите. Простите, пожалуйста, деликатно. О, господи, мне растлелись по всей комнате. Так вот, они, то есть лечат горло, все лечат, и на диете их тоже можно жрать. Только одну конфетку в день, пожалуйста. Все. Я вот закрепляю таким наклеечкой с пандой. Следующее, что я с собой возьму, так это, конечно, кошелек. Собственно, у меня с котенком. Зеленый котенок, он инопланетянин. Я не знаю, почему он зеленый. И декоративным скотчем я обмотала сердечко. Тут написано мяу. И много отделов. Я не буду показывать деньги и все такое. Я боюсь воров. Не буду говорить, где живу. Зачем мне нужен такой блокнотик? Но я вроде забыла взять ручку. Окей, потом возьму. Окей.
такой блокнотик, где я записываю все, пароли от Инстаграма, планы на лето, планы на весну, планы на зиму, планы и на все планы. Такой с мопсиком и няшка, мне кажется, очень няшка. Очень няшка. Следующий это такой антисептик. Его мне подарила бабушка, он очень вкусно пахнет. И если нету рядом салфеток или еще чего-то, у меня вот есть еще, о господи, салфетки. Я тоже взяла Hello Kitty, потому что я чистюля. Но я не люблю чистить зубы в поезде, но я не боюсь, я чищу их. Вот, с витаминами С, Е для рук и вот такой антисептик. Еще где-то в косметичке спрей для рук. Следующее это мои очечи. Я их даже примерю. Да. Сначала папа сказал, что я похожа в них на пацанов. Это было очень обидно. Но потом сказал, что все-таки похожа на девочку. Так вот. Угу. Следующий такой крабик. Честно говоря, посоветую вам хорошую идею. Вот у меня розовые наушники со смайликами. Такие смайлики. Вот просто их собрать вот в такую кучку. Видите, и заделать их крабиком. Будет очень удобно. Очень. Вот, эту идею я присмотрела у одной видеоблогерши. Здесь я беру такую пару, резиночку. Да, она такая вся уже подсоканная. Подсоканная. Браво. Так вот, ну она такая хорошенькая, ярко-розовая, и она, сколько у нее уже, она не рвется. Следующее, это такое зеркальце из Египта. У папы моего живет друг из Китая, из Японии, из Египта. В следующее лето из Японии мне принесет вкусняшки. И если летом я встречусь со своей сестрой Дашей, это лучшая моя подруга, мы называем друг друга сестрами, то тогда мы снимем видео о этих вкусняшках. Ну, а если не снимем, то, наверное, на Хэллоуин. Так вот, это зеркало очень хорошее. Я не буду вам показывать. Ладно, я вас покажу. Интересно, какой там мой телефон отражается. Окей. Вот, из Египта друг привез папе. Папа подарил мне. Так вот. Следующее, что идет, это дезодорант эффект пудры. Я обмотала его таким декоративным скотчем. Сразу предупреждаю, я беру мало, потому что я еду туда всего на 6 дней. Вот. Следующее, это моя здоровенная косметичка. Она с такими блестяшками, у нее тут птичка такая, похожа на ласточку. Но тут у нее такой какой-то нежно. Так вот, изучаем, что в моей косметичке. Первое, что бросается в глаза, так это помады. Я взяла такой оттенок помады, потому что, мне кажется, это как-то по-весеннему напоминает мне весну. Да, у меня до сих пор эти линии. Ну ладно. Вот, напоминает мне весну такой вот оттенок помады. Я очень люблю его. Следующее, что мне необходимо, это такой блеск. Он у меня, честно, уже лет 5. Я обожаю его. И он пахнет яблочком. А вот этот пахнет... Господи, он пахнет арбузом. Я думала, он пахнет вишней, но он пахнет арбузом. Следующее, у меня, кстати, хотела 2 туши взять, но взяла одну. Такая голубая тушь. Если вам видно, я не знаю, видно вам? Фокус, работай. Ну, ладно. О, господи, на меня все. Вот он. Следующее, я не хотела брать огромную пачку духов, поэтому перелила. У меня путается язык сегодня просто. Перелила такой красивый тюбик от Фрей. Вкус, о господи, мне так солнце светит. Такой розовый какой-то, розово-малиновый. Следующее, что я возьму, это кисточка такая и пудра. Ой, сори, тут просто Леруме и вот, собственно говоря. Следующее, возьму такой крем от Кола. Крем.
Знаете, мне сейчас так спина болит, не знаю почему. Следующее зеркальце возьму. Оно не из Египта, не бойтесь. Это я его купила где-то возле аэропорта, когда мы в Турцию летели. Следующее, такое пшикалка для рук. Вкусно пахнет. Я раньше... О, господи. Фу, сейчас чуть-чуть время пройдет, она вкусно будет. Вот сейчас вкусно. Когда сразу ее закнешь, не вкусно. Следующее это подводка для глаз от Лерме. Сейчас вам даже покажу. Она блестящая, я нашла ее в феврале, но я забыла снять ее видео. Находка в феврале. Я не буду сейчас. Я не буду, мне зеркало нет, потому что в следующем видео хочу красить себя сама закрытыми глазами. Браво, Рената. Следующее я возьму лаки. Каждый день я собиралась разные лаки брать. Я такую сумочку фиолетовенькую взяла, чтобы они не пролились. Первый лак от L'Oreal. Второй лак от Norvest. Потом третий лак от Oriflame. Третий лак тоже от Oriflame. И затем от Avon. Все эти лаки я вот так аккуратно, о господи, складываю. Мы с сестрой, ну ладно, с лучшей подругой Дашей будем красить ногти. Я постараюсь позвать когда-нибудь Дашу в гости, чтобы мы сняли вместе видео, чтобы вы увидели эту рожу моей сестры. Окей, вы привыкнете, если буду называть ее сестрой? Так вот, следующее... Блин, я забыла это начать. Ну ладно. Наушники уже показывала. Телефон вот перед вами. Вот-вот. Я на телефон снимаю. А планшет, блин. Планшет у меня забрали за плохую учебу, поэтому... Ну, я все равно его возьму, не бойтесь. Это зарядка для моего телефона и планшета. У меня одинаково просто фирмы. Книжка Гарри Поттер. Я буду читать. Мне 5-ю часть скоро купят, поэтому не волнуйтесь. И мне кажется, скоро, вроде в субботу, через 4 дня или через 5, да и же через 3, я буду снимать влог. Следующее это, как сказать, чехол для очков. Потом я хочу взять с собой вот такие вот радужные резинки, пружинки. Это как и браслеты, как и резинки. Я вот думаю пока, какие из них взять, но я думаю, я возьму все. Следующие это такие платочки, чтобы вытирать фон наушников, зарядки, телефона, телевизора, ноутбука, планшета, айпада, ну и всего такие фоны. Следующее, самое последнее, это все мои сережки. Ой, извините, сори, у меня не попали. Да, сори, у меня коробка сломалась. Я сори, много раз говорю. Мне кажется, скоро я превращусь в англичанку. Ну, вот такая коробочка. Извините, она сломалась. Ну, такие золотые сережки. О, что это? Это Love. Да, хорошая фирма. Это от Oriflame. Я же говорю, это хорошая фирма. Такие сережки. Я сомневаюсь, что их возьму, потому что они какие-то летние вроде. Ну, не вроде, а точно. Следующее, вот такой красивой упаковочки. Вот такие сережки. Так вот, в следующем видео, в третьем видео я буду делать знакомство. Не пропускайте ни одного видео. Помните о моей сестре, подруге лучшей Даши. То, что я буду называть ее сестрой. Пожалуйста, помните это. Это очень важно. Ну вот, с вами был Тапочек. Я не буду убивать вас тапочком. Я вам обещаю. У меня прекрасная погода за окном, поэтому всем привет. И я скоро буду снимать рум-тур по моей комнате. Не-не-не, это вот такой бардак, пока я снимала. Пока!